Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие, любимые зрители. Меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. Что для вас готовит судьба, а вы еще не знаете? Загадайте, пожалуйста, на себя и загадайте, пожалуйста, на свое самое ближайшее будущее. Пусть нужная и важная информация для вас, мои дорогие, обязательно откроется. Случайности не случайны. Судьба всегда ведет нас туда, где мы можем узнать ответ, совет, либо подсказку. Ох, ничего себе! Вот это поворот. А здесь встреча показана. Встреча, которая изменит вашу жизнь однозначно к лучшему. Тот, кто идет к вам навстречу, зонт несет. Зонт — это защита, это покровительство, это помощь. Но смотрите, зонты, они защищают, да, защищают от непогоды, от дождя, там, от снега могут защищать. И также от палящего солнца. Да, многие люди тоже пользуются зонтом. Тот, кто идет к вам навстречу, несет в руках зонт. Встречи этой вам не избежать, потому что она вам по судьбе. Да. Вы, скорее всего, не хотите ни с кем не встречаться, не знакомиться. Ну, либо какими-то своими делами, мыслями заняты, но встреча точно состоится. И человек вас своим зонтом закроет. И вам будет хорошо, и вам будет приятно. У кого-то вот отыграется, что это будет знакомство с человеком противоположного пола. И, возможно, у вас начнутся очень даже вполне себе романтические отношения. Если человек будет с вами одного пола, то это, скорее всего, будет очень крепкая дружба, верная дружба. И человек вам станет не только надежным другом, товарищем, подругой, но и прям такой опорой в жизни. Скорее всего, вам не хватало такого человека. Возможно, вы по жизни сами всем помогаете, да, последним делитесь, либо последнее даете. Вам не на кого положиться. То есть вы живете для других, но никто не живет для вас. И вот судьба такая, неправильно, да, непорядок. Судьба решила послать к вам действительно того, кто будет закрывать вас своим зонтом. Хороший очень знак. Дальше. Судьба готовит вам какое-то странное стечение обстоятельств, где вы как в выигрышной позиции окажетесь. Вот, как говорят, ничего не предвещало. Вы не ждали, не надеялись, не предполагали, не мечтали, не просили, вообще о другом думали. Но судьба распорядится так, что вот какое-то странное стечение обстоятельств буквально поднимает вас на гребне волны. Быть на гребне волны, быть и лучше, и выше всех, да? Быть как в гуще событий, но в выгодном положении окажетесь. Конечно, некоторым людям это не понравится, либо кто-то попытается занять ваше место, но судьба не подпустит. Судьба эту волну все выше и выше поднимает, да, чтобы вы были недосягаемы для тех других завистливых и подлых людей. Вот, прям на волне катаетесь. И знаете, вам понравится, вам очень понравится, вам будет так приятно, так интересно. Вы сами скажете, в какой-то веке мне наконец-таки как повезло, да, либо удача улыбнулась, либо ну вот наконец-то со мной что-то хорошее произошло, да, хватит слез, либо там постоянные расстройства уходят, а теперь вот такое хорошее событие. Это, кстати, может произойти в каких-то делах, в какой-то ситуации, в решении каких-то проблем, там, в рабочем процессе, в бизнесе и даже в отношениях такое может произойти, да, будете на гребне волны. Еще судьба готовит вам некий сюрприз, и этот сюрприз, он не материальный. То есть его нельзя потрогать, его нельзя пощупать. Здесь нечто, ну не то чтобы лучше, да, интереснее, да, назовем это так, интереснее. Во-первых, вы узнаете какую-то секретную информацию, либо информация, которая не для всех, а информация, например, вот прям для избранных людей. А мы с вами знаем, что тот, кто владеет информацией, тот владеет миром. И понятно, что
возможно, вам негде будет проверить достоверность этой информации, либо, ну, мало ли там, да, как будете сомневаться, либо какие-то испытывать вопросы, да, у вас в голове родятся вопросы. Но, тем не менее, информация будет правильной, четкой, верной, выверенной. И если вы начнете использовать, да, никому не скажете, а начнете использовать для себя, вы можете невозможное получить, либо невозможное совершить, либо опередить всех, да, раньше всех что-то сделать, там, закончить, обрести. Важная информация, интересная, нужная и очень полезная. Единственное, что вам никому нельзя об этом говорить, ну, во-первых, не поверят, а во-вторых, ну, кто поверит, те, конечно, могут вам создать очень такую серьезную конкуренцию. Зачем вам растить конкурентов? Вам это не надо, да, пользуйтесь для себя и как бы располагайте для себя. Вот. Даже, знаете, как близким не надо говорить. Вот узнали, пользуйтесь, все. Если близкие начнут спрашивать, вы будете говорить, ну, как так случилось, так случайно получилось. То есть не надо рассказывать вот все в мельчайших подробностях. Смотрите, я вот вижу картинку, для кого-то вот прям отыграется, что вы совершенно случайно где-то в интернете, либо там в какой-то книге, а может быть, ну, каким-то еще другим способом, допустим, увидите действительно какую-то секретную информацию, либо секретное послание, секретный какой-то код, там, не знаю, код богатства, да, либо какой-то обряд, либо ритуал, который помогает там изменить жизнь к лучшему. Может, вы увидите важного какого-то эксперта, да, либо человека, который очень хорошо разбирается в теме, и человек даст важный совет. Вот знаете, как судьба показывает, да, кому-то она не показывает, а кому-то показывает. То есть, в принципе, в наше время, время интернета, этого развитого медиасектора, в принципе, вся информация, она уже как бы на поверхности. Но некоторые люди годами могут не видеть определенную информацию, либо от них она просто вот закрывается. Закрывается. Вот представьте, да, даже возьмем тот же YouTube, сколько здесь есть важной информации, но вы же не сможете посмотреть все видео на YouTube. Вам алгоритмы по какой-то причине там, например, рекомендуют одно, но не рекомендуют другое. А тут вот как все сложится удачно, что именно важная информация вам будет доступна. Может, вообще какой-то человек с вами поделится. Вот смотрит на вас человек и думает, о, она классная, она добрая, она заслужила. Я подойду и все ей расскажу, да, сообщу ей, там, подскажу, помогу ей. Ну вот как-то так еще может отыграться. Так, дальше. Судьба ведет к вам человека, который должен вам правду рассказать, правду о прошлом. Без этой правды вам тяжело, либо вы себя вините, да, возможно, вы себя в чем-то там подозреваете, вините, и вам это покоя не дает. Из-за этого вы не можете смотреть будущее, либо не хотите смотреть будущее. Может быть, вы как в клетке себя чувствуете. Придет человек, который вам расскажет правду о прошлом. И я так понимаю, что этот человек, ну, достаточно долго от вас все скрывал и, возможно, не хотел вообще ничего рассказывать, ни в чем не хотел признаваться. Но здесь судьба прям заставит этого человека. Прям заставит, мне идет. Человек вам расскажет, как судьба заставила. И вам немножечко не по себе станет, да, вот как мурашки побегут по телу, либо холодок по спине потянет. И вы скажете, ничего себе, вот не дай бог, да, как судьба умеет заставить. Возможно, человек что-то скрыл в свое время, либо свои какие-то проступки сбросил на вас, либо вас убедил, что это вы виноваты, а на самом деле как бы никакой вашей вины нет. У вас идет облегчение и еще какое-то вот прям прощание с прошлым, да, вы отпускаете эту прошлую ситуацию, вы с ней прощаетесь, ну, как бы забываете и облегчение испытываете. Лучше спать будете, намного лучше. Меньше будет дурных мыслей в голове крутиться, меньше будет каких-то, знаете, вот это самобичеваний, самокопаний, по-другому к себе даже начнете относиться, ну, потому что правду узнаете. Так, еще судьба решила, что вам обязательно где-то нужно побывать, в каком-то далеком от вас месте.
Это может быть что угодно. Поездка на отдых, поездка в другую страну, в другой город, поездка, не знаю, к родственникам далеким, кого вы очень давно не видели. Может быть, это отдых, допустим, где-то за городом, может, еще что-то. Вот дорогу вам приготовила судьба. И опять же, даже если вам некогда, даже если вы не планируете никуда ехать, у вас высокий уровень загрузки, если у вас очень много обязательств, там важные дела неотложные, то есть просто физически не можете вырваться, судьба сделает так, чтобы вы точно поехали. Не спрашивайте как, но судьба это сделает. И эта поездка, она как окно для вас, да, вот открыть окно и дышать полной грудью. Возможно, да, вы поедете туда, где свободно, где легко, где безопасно, там, не знаю, красиво, где действительно можно отвлечься, да, вот поедете туда. А у кого-то еще отыграется, что вы должны поехать куда-то в определенное место, чтобы встретить нужных людей. Ни одного человека, если будете встречать, то это не один человек, их несколько. Но вы там на месте уже поймете, зачем вы этих людей встретили. Ну, судьба решила именно так, и так оно и будет. Тут вам не отвертеться, да. У судьбы все тузы в рукавах, да, она знает, что делать. Так, еще показывают странную картинку, где вы с кем-то как будто бы местами меняетесь. Причем меняетесь очень плавно, спокойно и вот не спеша, да, вот без давления, принуждения, либо вам не страшно, вы чувствуете себя хорошо, комфортно. Вот меняетесь местами, поменяться местами. Я не буду говорить, что там плохое место, хорошее место, это просто разные места. То есть вы долго были на одном месте, теперь вы окажетесь на другом месте. И человек там долго был на своем месте, теперь окажется на вашем месте. Возможно, вот эта перемена поможет вам лучше друг друга понимать. А возможно, эта перемена, она как обучение, либо расширение вашего кругозора. То есть там какая-то вот польза есть, да? Польза от этой ситуации, от того, что все меняется. На самом деле, как бы ничего плохого не вижу. Я вижу пользу, и я вижу, что с тем человеком, с кем вы местами поменяетесь, у вас значительно улучшатся отношения. Вот как-то друг друга по-другому будете воспринимать, не в штыки, как раньше, либо там без всяких претензий, а наоборот вот с уважением, либо даже с восхищением будете друг друга понимать. Вот как говорят, побывать в чужой шкуре. Вот приблизительно вот такая ситуация. Значит, так надо, значит, этот опыт обязательно вам нужен. И судьба решила так. Так, еще. За что-то свое придется бороться. Судьба дает вам палку в руки. И этой палкой можно не только защищаться, но и можно что? Нападать. Да? Отгонять тех, кто лезет к вашему, к вам, в вашу жизнь, за вашими ресурсами. Возможно, почему вас обижали? Потому что у вас не было ничего в руках, чем бы вы могли отбиться, либо защититься, либо чем могли бы припугнуть, да, тех, кто пытается залезть в вашу жизнь. А теперь у вас в руках прям конкретная палка. Палка, она же инструмент. Ну, это в принципе может что угодно быть, да, не обязательно палка. Здесь просто такой образ. И я вижу, что вы поувереннее станете, и станете более, наверное, посвободней, и менее скованными станете. И также ну вот проснется дух борца, воина, ну и победителя в конце концов. Да, сначала как-то неуверенно вы себя защищаете, потом чем дальше, тем больше. И потом уже с палкой за этими обидчиками побежите, да? Скажете, сейчас так дам палкой, никогда не забудешь. И будут бежать те, кто вас обижал, либо те, кто пытался наследить в вашей жизни, пытался там, не знаю, навредить вам, да, они будут бежать от вас, аж пятки будут сверкать. Вот, вам даже как-то понравится с этой палкой, такая палочка-выручалочка, да. Погоняйте тут недобрых людей, покажете им, кто чего стоит, кто на что способен. Так, и еще у кого-то отыграется испытание по судьбе.
Если вы пройдете это испытание, вы обретете невероятную награду. Я не буду говорить про ваши мечты. Это нечто большее, чем ваши мечты. Это то, за что вы судьбу будете, не знаю, каждый день по 100 раз благодарить. Вот такая награда. Но испытание, сразу говорю, будет очень трудным, тяжелым и сложным, действительно сложным. Я вижу ваши амбиции, я вижу ваши желания, я вижу, что вы хотите другой жизни, да, вот для себя хотите, для своих детей хотите другой жизни. И вы постоянно об этом думаете. Но судьба так просто ничего не дает. Либо у вас, например, еще есть время, да, вы должны там набраться опыта, прожить определенные обстоятельства, прийти к определенным умозаключениям, какие-то таланты обрести, способности обрести, да, вот у вас вот этот пункт новой жизни, он чуть подальше находится, а вы хотите сейчас, вы хотите ускорить события, и судьба идет вам навстречу и буквально говорит: вот тебе испытание, и если ты справишься, я дам тебе все то, о чем просила, и даже больше, да, даже от себя там нечто большее дам. Но испытание будет трудным, не для слабаков. И тут больше, знаете, для сильных духом людей, которые готовы пойти на конкретные шаги и меры для того, чтобы действительно раз и навсегда изменить свою жизнь. Вам будет страшно, вам будет некомфортно, переживания некие будут, возможно, даже какой-то небольшой стресс. Да? Но как только испытание будет пройдено, вот все разом меняется, да? Вот как жизнь на 180 разворачивается. И никаких последствий этого испытания точно не останется, кроме положительного, то, что вы награду получите, то, что ваши вот эти желания, мечты исполнятся и даже больше. Но не все смогут пройти, честно говорю, не все. Пройдут те, кто в себя верит, те, кому терять нечего, и те, кто с верой в сердце живет. Опять же, вера у кого-то в Создателя, а у кого-то вера в самого себя. Понимаете? Вот. Если вера сильная, то человек пройдет любое испытание. И если человек с верой в Создателя живет, таким людям даже и не страшно испытание, да, потому что они знают, что Бог рядом, что Бог закроет, спасет. Вера вам поможет. Вот вера — это самая как сильная составляющая вашего успеха. Но опять же, кто верит в себя, вы вообще молодцы. Вы на самом деле очень сильные личности, потому что очень часто людям как раз-таки веры в себя и не хватает. И из-за этого не приходит именно то, о чем мы желаем, там, мечтаем, просим. Испытание здесь показано. Каким будет это испытание, я не скажу. Но знаю, что оно как-то вот неожиданно придет и также неожиданно закончится. То есть в любой момент начнется и в любой момент закончится. Что конкретно подразумевается под этим испытанием, я не могу сказать, потому что вы все разные. Да? У одного будет одно, у другого будет другое. Да? Вот как-то так показали. Так, еще очень похоже у кого-то, да, на смену работы, деятельности, либо направления в деятельности. Но это не прям кардинальная смена, а как, знаете, вот выбор нового пути. Допустим, есть вот палочка, да, от нее ответвление пойдет. Вот как-то так у вас идет. На базе старого родится новое. Это больше, наверное, для тех, кто хотел бы вот карьеру, успех вам нужен, и деньги хорошие вам нужны, да. То есть та почва, на которой вы сейчас находитесь, она немножко тебя исчерпала. Либо там больше не осталось ничего. Да, очень много людей подобным занимаются. Либо, в принципе, да, вы уже выросли из этого формата, и тот запрос, который у вас есть, он никогда не прорастет на этой почве. Да? Нужно вот немножко в сторону идти, в другом направлении. Тут учиться придется, либо литературу какую-то читать, либо даже самостоятельно чему-то обучаться. Может, и 3 в одном, да. И читать много придется, и учиться придется, и самообучение будет.
но вы точно не пожалеете. Те знания, которые вы обретете, вы их дальше людям будете передавать, либо вы очень успешно будете ими оперировать для того, чтобы как бы ваша карьера состоялась, для того, чтобы бизнес был успешным, ну и для того, чтобы доходы росли. Здесь нет какого-то волшебного рецепта, что раз там и деньги на голову упали, да? Такого нет. Здесь вот именно через новое, через обучение новому, через расширение своих знаний, через масштабирование, да, у вас именно так деньги идут. Ну, либо карьера выстраивается. Понятно, что не всем такой путь понравится, либо не всем подходит. Да, многие люди там работают от рассвета до заката. И еще и учиться когда вот учиться, либо там так устанешь, что просто мозги слипаются. Ну как можно учиться? Ну вот придется, другого пути нет. Здесь вот именно один путь через знания у вас идет, через обретение новых дополнительных расширенных знаний. Вам, наверное, их не хватает. А может быть, действительно, как я сказала, да, старое уже себя исчерпало, и нужно двигаться дальше, но не по прямой, а немножечко в сторону брать, да, ответвление должно пойти. Вы поймете, о чем речь, когда вот буквально, да, возникнет эта ситуация. Она скоро возникнет, буквально вот несколько там дней, недель пройдет, и все поймете, о чем речь шла. Вам могут предлагать, вы можете и сами узнать, так кто-то вам расскажет, что вот новая профессия, либо новый вид деятельности, ну, нужно учиться, да, как бы надо будет учиться. У кого-то бесплатно может обучение получиться, а у кого-то еще и за обучение придется заплатить. Но если будете платить за обучение, то эти деньги вы буквально вкладываете в себя и в свой будущий успех, свой будущий рост доходов. Да, как-то так идет. А вот здесь судьба предоставит вам выбор, причем ну, как два варианта, да, на выбор вам дается. И оба варианта вам нравятся. И у вас прям, знаете, вот головная боль, да, от того, что ну, это несправедливо, да, я не могу выбрать, потому что мне и то нравится. И для меня это как равноценно выглядит. Долго не думайте, все равно придется выбирать. И чем раньше вы сделаете свой выбор, тем быстрее вы себя счастливым либо счастливой почувствуете. Вы вот прям в голову себе взяли, что нужно и то взять, да? Как вот мне придумать, чтобы и то получить? Но это неправильный подход. Судьба, если бы хотела дать, она бы сразу дала и то. Но здесь именно ситуация выбора, да? Это перекресток, это развилка. Здесь нужно будет именно выбрать. И выбрать что-то одно. Может быть, сейчас одно вы возьмете, а через какое-то время вы второе получите. Но вот надо будет выбирать. И выбирать как-то максимально быстро, глубоко не думая. Почему? Потому что начнете думать, начнете запутываться, у вас вот эта вот паника может случиться, истерика может случиться, запутаетесь, да. Вот нужно этого избежать. Любой ценой нужно избежать. И то, что выберете, то и будет вам радость приносить. Однозначно, да, будет приносить вам радость. И еще, мои хорошие, у кого-то из вас именно по воле судьбы некий очень классный союз состоится. Ну, либо будет заключен союз, тут договоренность о союзе, либо вы дадите согласие, чтобы вступить в союз, либо вдохновит судьба некого человека предложить вам союз. Кольцо по линии судьбы идет. И кольцо очень такое плотное, массивное и явно прочное. Там подружиться с кем-то, договориться с кем-то, подписать договор, контракт, взаимодействовать, коллаборация, отношения, да, принять предложение руки и сердца. Да, вот такой союз. Прям по линии жизни, по линии судьбы. И еще показывают про какой-то второй шанс. Или еще один шанс, там, еще одну возможность. Что-то уже было, и это было, возможно, давно, возможно, не совсем удачно, не совсем все хорошо прошло, либо закончилось. Возможно, вы и сами в прошлом отказались, ну, по разным причинам, да, уж не будем это ковырять. И вот судьба подумала и решила дать вам еще один шанс, да, еще одну попытку.
еще одна проба у вас будет. Но в этот раз вы уже очень хорошо будете понимать, что вам делать, с чем вы имеете дело, с кем вы имеете дело и как вам правильно поступить. Единственное, что вот в этой всей суете, нехватка времени, загруженность, вот эти все события, которые будут происходить у вас в жизни, вы опять можете отмахнуться. Смотрите, если не используете этот шанс, то третьего, скорее всего, уже не будет. Ну, либо если и будет, то уже совершенно нечто другое. И, ну, как, знаете, заново начинать, да. То есть я вижу некие сожаления в вашем прошлом, что вот там не получилось, не срослось, а жаль, а так хотелось, а было бы неплохо. Вот судьба решила подыграть, судьба решила дать вам еще одну попытку. Но эта попытка, она уже будет крайней. Вот. И если в этот раз не получится, то уже как бы и все. Можно прощаться с этой ситуацией раз и навсегда. Но я думаю, что получится. Просто вы немножечко обалдеете, да, от того, что так все как бы в одну кучу судьба накидала. И вам во всем этом нужно разобраться, и везде нужно успеть. Но при желании, да, вы оцените свои шансы. И опять же вы скажете, а я уже многое про это знаю, а у меня уже есть опыт первой попытки. И да, действительно, я этого очень хочу, да. Вы найдете время, вы найдете возможность и используете этот второй шанс. Вот как-то так мне еще идет. Ну, это дело ваше, вам решать. Кто захочет, тот все получит. Да, главное вот себя не жалеть и понимать, что все, что вы делаете прежде всего для себя и для своего будущего. Ну, а потом уже все остальные причины. Мои дорогие, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.